Представниці відомого, ну хотілося б сказати на весь світ, але точно на всю Україну народного театру сучасної хореографії Фенікс в гостях а, нашої програми. Сніжана Лободюк, це керівник театру. А єва Усова це солістка, незважаючи на такий от незначний вік, доволі доволі талановита дівчина. Говорити будемо про концерт, який оголошений вже на ці вихідні. Сніжаночко, доброго ранку. Доброго ранку, Єва ранку. Взагалі, от не знаю, чому так сталося. Може, я просто раніше не помічала. Фенікс давав чимало концертів, але розголосу про це ну не робив. Ніколи не просився на ефіри, не робив якусь рекламу. Мовляв, приходьте, подивіться на нас. І на і у цей раз щось змінилося. Що всі І так переходили, прибігали. Так да. ну. Но... Наверное, потому что мне хочется, чтобы о моих детях узнала как можно больше людей. Мне хочется позитива, мне очень хочется позитива. Был такой тяжелый год, очень тяжелый. Мы в конце года даже не смогли провести отчетный концерт. Тот год был тяжелый. И хочется, чтобы этот учебный год для нас был позитивным, таким, ну, Сколько нужно уже страдать? Чтобы же, наверное, хочется... Да, вообще. и хочется начать год вот учебный. Мне мне так хотелось очень детей чуть-чуть так взбодрить, чтобы начать год вот так и весь год такой же и будет обязательно, как начнешь. А учебный год всегда начинается у нас с сентября, ну как бы по, -по май и потом подведение итогов. поэтому я всех приглашаю посмотрите на то что мы, к чему мы научились за, те, за то время посмотрите на нас а потом на итоговом концерте вы посмотрите на этих детей, с чего же они все-таки добились за целый год. За ним, чтобы люди, родители видели результат который э, вот все видели мне, мне не страшно никогда не было стыдно за своих выпускников Я наоборот очень горжусь ими никто не может сказать что в фениксе были плохие выпускники никто наверное ну, пусть а если кто-то кто есть пусть спроб, он мне скажет а я поспорю но, э, и поэтому я хочу чтобы все увидели вот какие мы и вот чего мы можем добиться за целый год чтобы ну разница между некоторыми другими коллективами глазами видно сильно, но ну, дети у меня пашут. Они, ну, работают. 25 вересня в 18 годині має відбутися да, цей карбі, концерт. Да, Це початок вихідних, в принципі. П'ятниця, да. І начнем вихідні з хорошого. І потім будемо суботу-воскресенье вспоминать, смотреть відео, приходите. Угу. Євочка, що тобі доведеться робити під час концерту 25 вересня в будинку культури? А, а то так чесно кажучи, окрім я роз... того, що танцювати. Розпереживався, так аж пашуть, пашуть діти. Я ж розпереживався, що доведеться. Що що доведеться таке робити? Ну танцювати. А, танцювати скількох в, в кількох композиціях. Наскільки активно Сніжана Лободюк там дійсно бере тебе в оберт, скажімо так, змушує працювати? Ну сім композицій танцюю. на ну, сольних трі да. танцюють угу. і група Да. групових. А що цікавіше буде? Сольні твої композиції чи дивитися на групові танці? Ну мені каже, це сольне. А чому самі? Ну тому, що там вона одна, що не зрозуміло. Да. Да, Хочеться більше себе показати, ніж якось взаємодіяти з іншими. Ні, ну взаємодіяти, ну просто і себе теж показати. Зрозуміло, взаємодіяти з іншими це добре, але а себе поки... показати, це себе показати, це краще завжди. Да? Фенікс завжди відрізнявся яскравими композиціями масовими. От я навіть да. пам'ятаю наше перше знайомство, це ну, років сім тому, мабуть, було. Це дійсно яскраві масові композиції з дуже складним хореографічним малюнком. Ну так, да, я учу дітей жити в колективі, працювати в колективі. воевать командой. <laughs> Поэтому это ну, качества, которые приобретаются с детства. И они должны быть, когда ты поворачиваешься э, спиной любым местом, и ты чувствуешь партнера. Это ну, должно закладываться с детства, тогда проще жить потом. Ну, но я стала практиковать э, такие вот в конце года композиционно, ну, ну они делают, сдают там экзамен, композиция, постановка танца. Они сами придумывают танцы. И в этом году они сдавали композиция, была посвящена э, национальной идее Украина. Как, какую вы видите Украину в будущем? Какая она должна быть? Ну, то есть я э, однозначно говорю, мы не плачем, мы не страдаем, про несчастную любовь мы не танцуем, про там, смерть родственников мы не, не танцуем. Вы мне должны показать, какую, какая вот вы хотите, чтобы была Украина. Кстати, дети на придумывали, они там такое танцевали, но, но было интересно. И они сами придумывали. То есть мне же интересно воспитать у них не просто танцоров, мне интересно воспитать хороших режиссеров, хореографов. То есть это человек, который должен задумать постановку, поставить ее на ком-то, ну, сначала на себе и и, и зрителю. Эм, передать этот образ, передать то, что он задумал, именно сто э, процентов, чтобы человек понял, что я хотел ему рассказать. Вот я, мы сидели, сделали жюри, мы сидели, родители, все остальные выпускники, выставляли баллы, кто что понял, что кто изобразил. Было очень интересно. И вот Ева у нас э, заняла первое место, она одна из... Да, у нас фаворитов. Поэтому она тоже очень интересная постановки придумывает сама. Она будет на этом концерте, собственные постановки танцевать, и постановки э, моих выпускников. То есть в этом концерте в основном все постановки – это постановки моих выпускников, моих учеников. Про что танцуют сегодня у фениксе Калинку мы уже не танцуем. То про что-то философское? Про Украину, философские, то есть… Ну, есть очень такой сложный номер, я его сделала, ну, как задумала, делала его Настя Романенко, я его задумала композиционно, э, «Танец под квитку цисек журавли». Это было после Ловайска. То есть у меня ну, та, та война, которая началась, ну, это было страшно. Сначала мы занимались переселенцами вот в июне месяце, потом это все у нас родители очень активные, много родителей ушли воевать, и поэтому это сильно коснулось нас. И поэтому все эти события были настолько страшными, что э, как бы есть такой страшный номер, ну как, он, он сильный номер по драматургии. Я даже в Фейсбуке выставила ну, композицию нам обсуждение, как вы думаете, то есть мы обсуждали это со многими другими людьми, солдатами, как они видят, будет интересно посмотреть на постановку, но пока, ну, как бы, одна из лучших постановок у нас сейчас в коллективе, это «Журавли», угу. стоит, да, стоит ее увидеть, ну, и другие тоже очень интересно, но в основном э, все новое, все новое, ну, но штиль мы оставили, на мы целый. поменяли фонограмму, да, мы оставили штиль, Родину мы оставили, а так новые все постановки... Ну, мы же современной хореографии Мы идем в ногу со временем. Мы обязаны идти в ногу со временем. Поэтому... Танцевать в ногу со временем. Да, жить в ногу со временем. Понимаете? А... Вот. вот поэтому... А, да. Ева, что до твоих сольных композиций, что это за танцы? Как долго над ними работала? Ну, я где-то месяц... Ставлю свій танець і потім ще где-то місяця трибати Угу. їх. То тобто в, в принципі дуже сувора і серйозна робота. Да. А скільки часу потрібно витрачати, ну, припустимо, на тиждень під час відпрацювань? Ну, скільки тренувань, скільки, скільки в годинах це. Ну, самый минимум, мне кажется, самый минимум. Это вот четыре раза в неделю, где-то по два-три часа это самый минимум. Это самый минимум, да. а самый максимум? Ну, це кожен день по 5 годин. Mm -hmm. <реш> Тобто у нас тільки працюють дійсно діти в Феніксі, які, То, ну, тобто, які це... покажуть все, що вміють і все, що напрацювали за і за минулий рік і вже почали робити ми цього не все року. покажемо ми ж не можемо танцювати 6 часов. Правильно, Тобто у нас багато танців, які я не взяла, я не взяла дуже багато сольних танців. очень, у нас, ну, каждый ребенок, он стремится к тому, что мне интересны личности, интересно, когда из этих личностей, э, они в коллективе, но когда каждая из них может работать сольно, а потом коллектив, они такую энергетику дают на зрителя, потому что каждый из них пережил отдать себя единично всему залу, а потом от этого зала получить эту энергию. а представляете, когда их много. и когда каждый уже знает как это и когда каждый знает, что такое чувство партнера, понимает, что такое синхроны, что такое уважение другого партнера, потому что каждый бывает на месте солиста. И когда это все идет, энергетика идет в зал, я всегда детей учу, чем больше ты отдашь, тем больше ты получишь. Поэтому нужно уметь себя, мы же Феникс, сгорая дотла рождаясь вновь. Мы должны уметь отдать себя настолько, чтобы получить новый, новый заряд, обновиться. Вот то, что у нас сейчас, наверное, должно произойти в стране. Мы должны страну перезагрузить, только без войны. И дети мои не, не, перезагружают сами себя постоянно с каждым концертом, с каждым новым выступлением. Женечка, ну все показать не можно, а сколько можно показать? 30 номеров будет. Це доволі великий доробок, і на що тоді робила акцент обираючи? Масове номера. Тобто так, щоб вже одразу показати і малише показати, да старших чуть-чуть урізала, ну менше намір. Ну, їх і так, так вже знають, да мовляв, так. Да, Ані да. там самі вже молодим дорогу. І у малише нові постановки. Ну. Сами ставят, сами там. Я, конечно, не успеваю ну, совмещать работу директора и художественного руководителя, еще волонтерскую какую-то деятельность. У меня, ну, просто реально что-то со временем ничего не успеваю. Ну, пытаемся. Зато, знаете, чем быстрее бегу я, тем быстрее за мной бежит моя команда чем ну они же смотрят то ли я сижу ничего не делаю значит все никто ничего не делает все. они видят что мне некогда я бегу я смотрю они шук шух шух все быстро все быстренько решили это так радует вот честно радует ну каждая мама радуется за своих детей вот у меня вообще сумасшедшая радость потому что у меня столько детей и, и все да и все ну я я любуюсь ими ну, ну, ну серьезно я говорю меня наверное ну Я живу. вот честно, да я живу не раді денег, Я живу раді того, щоб процвітав мой Вот это смисл жизни. От кто такая ну, власне? Це можна <laughs> буде побачити саме і розвиток феніксу, і те, чого чого досягли вихованці, будучи вже достатньо самостійними. Все це можна буде побачити 25 вересня. Да, те пятницы да, на концерте, да. все, все станут сразу, там, Да, думаешь, да, разумно. вы увидите вот таких вот, которые только пришли, которых, которые танец у них звездочки, у них такая звезда на животе. Они звездочки, они кроме того, что они звездочки, они пока еще ничего не умеют. Они умеют только, но мне надо, чтобы они же научились видеть зрителей, не только маму, а еще всех остальных зрителей их же надо учить на чем-то. Mm -hmm. вот если мы раньше были в помещении, где была сцена, и у нас было много практики, mm -hmm. то сейчас и этот год мы был, были практически без концертов. Ну, и э, сцены у нас нет, и поэтому любой выход... А детям нужно быть на сцене, детям нужно... Ну, это до mm -hmm. да, да, они должны, тем более мы же растим личности, а личность должна... Появлятися на публіке, она должна заявлять о себе, заявляти должна получать как огромное количество позитива, какое-то количество критики. Правильно ну щоб было гармонічно. Наскільки вдало сьогодні діти беруть, скажімо так, вразди правління в свої руки в феніксі? Наскільки вдало вдається їм бути режисерами і своєї долі, і свого танцю, скажімо так. Вы знаете, за этот, за эти полтора года дети очень повзрослели. Просто реально, я, я не узнаю их. Они стали, они стали верить в то, что их мнение нужно, к ним прислушиваются. Ну, может, потому что у меня времени перестало быть столько им уделять и поэтому естественно они что-то делают может даже неправильно я не, не успеваю обращать внимание делать какие-то замечания потому что там дальше еще что-то зато идет. Он и творче развивается, и они да, да они развиваются они постоянно развиваются им это нравится то есть э, ну у нас всегда была практика старшие с младшими всегда вместе старшие это то есть хорошие да, дубы растут среди дубов то есть хорошее поколение молодое вырастает глядя на хорошее поколение взрослых то есть Взрослые знают, как обучить, как, на, как наставники, малыши к ним прислушиваться. Это вся эта практика. Ну, я же выходец из ансамбля Запорожец, народного коллектива. Mm -hmm. Поэтому я помню ту практику, да, маленькая сидела, смотрела, как старшие танцевали. Естественно, эта практика передалась, ну, традиции они не, не, неизменны. Вот. Все побачити можна буде 25 вересня в будинку культури арбіта. Кому в першу чергу буде цікаво відвідати цей концерт? Родителям. щоб перевірити, просвідчитися, що їхні діти... Родителям, супроможні. не просто дітей, які ходять «Фенікс», родителям, которые не знають, куди повести рібенка. Поніметі очень важно займатися своїми дітьми. Это, это, ну, то есть, это преступление. Вот я как мама сына взрослого, это преступление, когда родители не уделяют внимания детям, не занимаются их развитием, а, а пускают все на самотек, там, на бабушек, на нянечек, а потом бац, а он уже вырос, и у него уже свое мнение. А ты не можешь уже вмешаться, потому что уже какие-то свои... А, а, очень важно, чтобы родители развивали своих детей всестороннее. Не только школа там с сильными. У меня все дети ходят в очень сильные школы, потому что язы, знание языков, конечно, у нас образование что-то страшное. У нас так много уроков, что, что то ужас. Знання вони завжди нужны. Я, я сама все время учу где-нибудь. і дітей тому саме надо ну, да, Об'язуємо А, Дякую за те, що завітали. Дякую за те, що робите. Єві бажаємо особливого успіху Спасибо. на сцені а, і до зустрічі 25-го на да. концерті. А, в свою чергу переходимо до наступної рубрики Фанера в домі. Про це розкажуть корисні поради.